У меня была другая проповедь сегодня. Но вот апостол Тов здесь был сегодня, наш как бы духовный отец, да? Кто помнит? Он служил утром, и многих не было, потому что вы на второе служение пришли. Но он только что, его нету сегодня, он не мог служить на второе служение, потому что у него как раз самолет прямо сейчас. Он сейчас должен ехать. И он служил нам также на мужском конференции. Он считал здесь одну такую проповедь, которая вынуждает меня изменить направление моей проповеди. Я хотел проповедовать о мужчинах сегодня, но мне придется продолжить в этом же русле, как апостол Тов проповедовал. Господь, мы отдаем себя в Твои руки сегодня. Мы хотим учиться у Твоих ног. Мы хотим принять Твое Слово. Мы не хотим слушать от плоти и крови. Мы не хотим слушать от человека сегодня. Мы хотим слушать прямо от Тебя. Господь, я прошу, чтобы Ты проговорил через меня. Слово живое. Не просто очередную проповедь, но яви себе через это Слово. Чтобы люди Твои получили ободрение, укрепление и становление во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий скажет Аминь. Слава Богу. Откройте, пожалуйста, к Римлянам, 16 глава. К Римлянам, 16 глава. Апостол Тов сегодня, он ничего не знал, затронул эту тему. И я думал, что я продолжу. Он говорил о том, что есть новое вино и есть старое вино. И новое вино — это когда созидается, это когда строится, это когда кто-то идет вперед, хочет помогать людям, хочет поднимать людей, хочет вытаскивать людей, дает надежду и говорит, что есть шанс, ты можешь состояться. Слушай, у меня получается, я знаю, как тебе помочь, у тебя тоже может получаться. А старое вино в основном — это тех людей, которые сами не входят и не дают другим людям входить. Они удерживают ключ знания в дверь жизни от людей, которые желают. Иисус говорит, горе вам, фарисеи, потому что это те, которые сами ничего не делают и которые мешают тем, которые хотят делать. То есть всегда есть два вида людей, везде и все время. Люди, которые созидают, которые строят, созидают других людей, которые созидают что-то в обществе, которые созидают бизнес, которые созидают страну. И другая группа людей, те, которые всегда принижают, которые разрушают. То есть вы знаете, что легче разрушать, чем созидать. Конечно же, строить намного тяжелее. Это кирпичи, надо ставить все на месте, выкладывать и так далее. А чтобы разрушать, это ничего не стоит. Это не надо героизм, чтобы разрушать. Надо просто трактор, все сталкивать. Но чтобы созидать, это очень тяжело. И я хочу продолжить эту тему. Слава Богу, что у нас есть Отец. Вы знаете, Библия говорит, что всякая душа должна быть под властью. Всякая душа. Если человек никому не слушается, рано или поздно он попадет в заблуждение какое-нибудь. Ну, закон такой. То есть никуда не денется. Надо, чтобы каждый был под покровом. И поэтому я счастлив, что я мог быть под покровом апостола Товом. Просто для послушания, чтобы кто-то был, кто мог говорить мне, кто мог говорить моей жизни, кто мог говорить остановись, кто мог говорить слушай сюда. Это порядок. И это пример для всех нас, что мы должны все слушаться. Не надо бояться слушаться. И как мы все, да, как при коммунизме, нас заставляли все слушать. И теперь никто не хочет никого слушать, потому что теперь-то уже мы свободны, но все равно есть Божий порядок в том, чтобы каждая душа была под властью, чтобы мы все имели какой-то авторитет в своей жизни, хотя бы духовный. Это стягивает нас, это помогает нам. Если у тебя будет проблема в семье, у многих людей, почему нет, они разводятся и так далее, потому что нету власти, нету человека в их жизни, который мог бы им сказать, нет, ты не можешь поступить с женой так. Нет, ты не можешь так делать с твоими детьми. Нет, ты не можешь так поступать. Нет, нельзя обмануть человека. Нельзя так поступать в бизнесе. Который был бы, слово было бы да и да, но нет, нет. То есть,
И поэтому у нас система 12 в нашей церкви, чтобы каждый знал, что мы не обязаны слушаться, но мы хотим слушаться, потому что мы знаем, что это хорошо для нас. Так? И точно так же, как и я в отношении апостола Тофу. Он меня не заставляет, я сам хочу. Я сам иду под послушанием. И он задал такую тему сегодня, которая просто потрясающая. Созидатели и разрушители. И я хочу продолжить эту тему, потому что он не знал подробности того, что у нас происходит. Я даже ему ничего не говорил. Но когда он это затронул, я понял. Значит, Бог, наверное, хочет, чтобы мы говорили об этом. Когда меня не было, я уже начал об этом чуть-чуть говорить. Я слышал, что когда я сейчас был в Америке, сделали такие фильмы о нас, да? Что даже некоторые религиозные главы деноминации там выступили. Хотя до меня уже дошло, эти главы деноминации уже передают мне потихонечку, что Пастор Сандей, мы этого не хотели, мы не знали, что буду показывать по телевизору. Нам не говорили, что это фильм делал против тебя. Уже, короче, драка началась между те, которые снимали, и те, которые дали интервью, они уже между собой начали драться. Что мы не знали, что буду так использовать их. И что поделать, не надо было вообще плохо говорить, во-первых. Если бы никогда не говорили плохо, не могли бы использовать. Короче, но не об этом. Речь идет о том, что братья и сестры, всегда будут такие люди. И Римлянам 16 глава, 17 стиха по 20 стихи. Римлянам 16 глава, 17 по 20 стихи. Умоляю вас, братья, остерегайтесь производящих разделения и соблазны. Что это значит? Разрушители. Есть люди, которые созидают, есть люди, которые разрушают. Вот если человек производит разделение и соблазн, это что, он созидает таким образом или он разрушает? Конечно, разрушает. Остерегайтесь производящие разделение и соблазны, вопреки учению, которому вы научились, и уклоняйтесь от них. Что нужно делать от них? Не слышу. Это не я написал, между прочим, это. Это не я написал, это Бог сам написал. Конкретно и четко. Уклоняйтесь от них. Просто, однозначно. Уклоняйтесь от них. Ибо такие люди служат не Господу нашему Иисусу Христу, а своему чреву. Это интересно. И ласкательством и красноречием обольщают сердца простодушных. Ваша же покорность вере всем должна быть известна. Видите, покорность. Оказывается, покорность – это хорошая вещь. Блаженное качество, благословенное качество. Посему я радуюсь за вас, но желаю, чтобы вы были мудры на добро мудры и просты на зло. Покорность, оказывается, хорошая вещь. Посмотрите на все наше общество. Дети непокорные родители. И там, где вы видите непокорности, непослушание. Дети не слушаются родителей, жены не слушаются мужей, мужья не слушаются Бога. Хаос в таком обществе. Разрушение в таком обществе. Разделение в таком обществе. Смерть царит в таком обществе. Вообще, основа всей бед общества именно лежит в этом непокорности и непослушании инстанциям, которые Господь поставил. Там, где вы видите непослушание, если вы матери, здесь присутствующие сегодня, слушайте, начните согласоваться с вашими мужьями и слушать за вашим мужьям. Потому что если вы не будете слушать мужьям, дети ваши не будут вас слушать. А мужья, если вы не будете слушаться вашему лидеру духовному, или пастору, или Богу, забудьте, что ваша семья будет вас слушать. А там, где нету послушания, вот наши ребята сегодня, да, свидетельствовали, что наркоман бывший сейчас идет спасать наркоманы. Какой бы родители плохие не были,
Если бы он слушался, или мы, все наши наркоманы, алкоголики, слушались раньше родителям, то никогда бы этого не случилось. Родители плохо не учат. Но есть исключения, конечно, но в основном родители не учат, не настраивают нас по плохим путям. Это из-за непослушания. Все бед. Если вы видите дети, но малолетки, которые беременеют, это из-за того, что не слушают родители. То есть непослушание – основа всех бед общества. Непослушание – основа всех бед страны. Если вы посмотрите все проблемы, которые сейчас у вас в семье, или в вашей даже жизни, где-то оно связано с непослушанием. Либо вы не послушались Богу и закону заповеди Его, либо вы не послушались старшим, либо вы не послушались родителям, либо это дети вас не послушали, либо ваша жена вас не послушала, либо муж не послушался Божьему авторитету. Где-то вот основание всех бед общества есть в непослушании. Проблема. И когда Бог начинает восстанавливать институт почтения власти, почтения не политической только власти, а вообще институт почтения как такового, почтение между мужем и женой, почтение между родителями и детьми, почтение между обществом и властью, которые Бог поставил, почтение между духовной властью и людьми, которые ходят, признают эту власть, которые ходят в церковь. То есть дьявол просто бешенствует, потому что это получается, что мы начинаем ограничивать его влияние. И дьявол это знает, и дьявол будет делать что угодно, чтобы подбивать это, и чтобы это больше не работало, чтобы принести опять же разделение, уничтожение и разделение среди людей, которые уже пришли к Богу. 20 стих. Бог же мира сокрушит сатану под ногами вашими. Скорее, благодать Господа нашего Иисуса Христа с вами. Аминь. То есть в этой кассете меня и нашу церковь, меня в основном, обозвали фашистом. Что фашист приехал сюда. Вы не видели эту газету? Показывали, как Гитлер разрушает Германию. Я говорю, слушай, если фашист уже удачно строит такую церковь, говорят, что наркотиками торгуют. Я говорю, слушайте, молодцы. Что я наркоман. Если наркоман уже такую церковь строит, да, столько добра, тогда мы все, чем тогда занимаются они наркоманы? То есть, с чему я это решил тоже говорить? Помимо того, что апостол Тов сказал, это еще подтверждение для меня, потому что одна сестра ко мне подошла и говорит, я привела свою знакомую в церковь, молодая девушка, она исцелилась, у нее женская была проблема, и она перестала курить, все классно, она начала ходить. Но когда она посмотрела это по телевизору, а наши люди, какой менталитет? Если по телевизору показывают, значит правда. Если в газете пишут, значит правда. Но мы уже должны, наверное, понять, что это не все правда, что говорят. Короче, эта девушка взяла и перестала ходить в церковь. Ей говорят, слушай, ты в своем уме? Как ты можешь такое поверить? Говорит, не могу. Эти же люди откуда-то имеют свои факты. И я думал, что все-таки надо говорить нам что-нибудь о том, что если вы делаете добро, вас всегда буду критиковать, чтобы вы знали об этом. Иисус говорит, что блаженны вы, когда вас ругают, когда вас критикуют и когда вас гонят за имя Мое. Блаженны. Наоборот, мы должны радоваться. Мы не должны из-за каких-то людей, которые критикуют нас. Аллах, я думал, если даже вы поверили им, или кто-нибудь поверили им, ладно, не ходите сюда, начните ходить в другую церковь. Но не надо из-за таких критикунов отойти от Бога. Это не Бог получает. Это не Богу это надо, чтобы мы ходили к Нему, чтобы мы служили Ему. Это нам надо. Мы не должны потерять небо самое ценное, жизнь вечную из-за того, что кто-то что-то распространяет. Можно сюда не ходить, но можно куда-то другое ходить. Но поймите,
Я всегда говорю, однажды, когда меня вызвали в МВД, говорят, вас мы хотим депортировать, я говорю им, слушайте, смотрите мне в глаза. Вы больше грешники, чем я. То есть, если есть преступник, я преступник, я говорю, класс. Вы еще лучше, больше преступники, чем я, которые меня хотите, чтобы я подписал эти бумаги. Потому что если есть два праведника в Украине, то я один из них. Если есть один, то это я. И вы хотите меня выгнать. Поймите, я друг Бога. Это можно что угодно обо мне говорить, но этого не отнять от меня. Вот я его друг, никуда не денусь. Я искатель Бога. Я его знаю. Я хожу с ним. 100%. И если вы, которые меня знаете, которые уже сюда ходите, слушайте меня, слушайте что-то, что говорят там лево обо мне, лучше ко мне прийти, в лицо даже говорит, чем поверить просто так уйти. Вам уже даже повезло, что вы сюда ходите. Пускай говорят, что хотят говорить. Вас не надо жалеть. Это нам надо им жалеть. Кто-то мне говорили, что один парень там, некоторые ребята там ходили в нашу церковь раньше, и там выступают в этих кассетах. Один из них, мне говорили, кто там, узнали двух из них. Один из них, наркоман человек был, 7 лет, гнил человек. Я молюсь, пашусь, не кушаю 10 неделями, чтобы такие, как он, спасти, чтобы его вымолить. Вытащили его из наркомании, пошли его в библейскую школу, потому что вы не всегда знаете, почему люди становятся, кем они становятся. Церковь же плохом не учит. Но если люди учат так, начинают выступать против своих наставников, значит, они же не будут вам говорить, почему. Они только будут вам говорить, что все плохо, плохие и все. Вот, короче, он начал его жену бить, и издеваться над женой. И та жалуется. Даже если та не будет жаловаться. Я говорил, и всегда буду говорить. Если вы себя называете верующим, ходите в эту церковь, издеваетесь над женщиной, ругаете женщину, у вас проблема. Причем не просто проблема, у вас проблема со мной. Я не могу это терпеть. Вы не можете ходить в эту церковь и бить женщин. И ругаться над женщинами. Лучше, чтобы мы уже разошлись с вами сейчас. Короче, он даже ко мне еще не дошел, потому что я бы еще круче с ним поговорил бы. Он дошел, по-моему, только с пастором Михайликом поговорил. Как его, Славик какой-то, Асута. Аксута. Славик Аксута такой. Он был из другого города вообще. Его приютили здесь. Я его толком не знал, но я его видел здесь. Говорят, что он пару недель или месяцев здесь на пульте сидел. Но, короче, его ругали, ему сделали замечание, и у него говорит, что вы все, короче, он выступает, но пошел против церкви. Вы все там, кто вы такие, чтобы мне говорить? То есть и пошел. Он не толком ничего не понимал, когда пришел в церковь. Его научили работать с техникой. Он начал владеть компьютером, чтобы работать в интернете. И он теперь сидит, стал специалистом по интернету, по компьютеру. И теперь по компьютеру пишет такие гадости в интернете. Создали он и собрал какие-то такие, как себе, создали 4 сайта анти-Сандей. И создали только сайты, только Сандей обсуждают. Вы знаете, что делают? Мне дали кассету такую, CD, благодаря технике. Берут мои все кассеты и выбираю по словам. Вы знаете, техника сейчас уже модная. Допустим, они говорят, да, они режут и ставят. Допустим, говорят, мой голос, говорят, я говорю, Сандей.
я, допустим, наркоман. Ну, они, какое-то слово, которое я говорю здесь, или я вор, я украл, ну, деньги ваши, или, ну, разные сплетили вот так, или я вас обманываю, вы еще не знаете, я, ну, вас вожу в ад. Это вот, короче, слепили вот все так, с музыкой, как будто я все это говорю. И делали фильм. Умница, да? И идет, показывает, эти раздают. Вот один наш брат пошел в банк, чтобы собрать деньги. А возле банка люди стоят и раздают CD моими, что я, ну, я, как там написано, говорили, какие-то негры спели какую-то песню. Я зайца какой-то или что-то. Я негритянский зайца или что-то. Да, я Да, исповедь шоколадного зайца. Ты слышал? Да, исповедь шоколадного зайца. Что я и раздаю бесплатно вот так людям. Забавно, да? И, короче, и люди так говорят, о, он такой, как будто я где-то вот это исповедую, ну, рассказывал, что я все это, ну, исповедую. И некоторые люди, они ходят сюда, раздают, и некоторые люди пошли, и они собираются вот так. И сделали сайты. Не дай Бог, если вы попадете в интернет, такие вещи пишут. Они специалисты стали. И сделали вот, и пошли к всем этим представителям конфессии, деноминации, и брали у них интервью, и сделали вот этот фильм по телевизору. И люди думают, что это правда. Но мне даже это не волнует. Вы знаете, у меня уже было 22 судов, 22 за все эти годы, которые мы все выиграли. Но я думал, сколько я буду судить этих таких людей. Это значит, даже если мы будем каждую неделю выигрывать, зачем судить? Пускай Бог судит уже сам. И особенно эти, которые себя называют верующие. Потому что этот парень, который наркоманом бишь, это Аксута, этот, ну что скажешь, потому что его остановили, он пошел и делает это. Он сейчас начал пить, страшно, и говорит, и к нему ходили ребята, и говорили, что ты делаешь, ты в своем уме? А он говорит, что Sunday, Бог мне открыл, что Sunday антикрист, надо его остановить. Что Sunday антикрист, это просто он гипнотизировал этих людей, они все не знают. Это только я знаю, поэтому... Поэтому я должен это остановить. Но это даже мне ничего не трогает. Но как могут за такими людьми идти? Люди, которые ходят... Вот это мне больше удивляет. Если вы меня знаете, вы ходите сюда в церковь, как такой человек может убедить вас? Но это тоже норма. Всегда будут люди, которые идут за такими людьми. Аминь. То есть но просто я должен, чтобы вы были в курсе. Допустим, я пришел в офис, я уже это сказал. Пришел в офис в пятницу, у меня было уединение. Мои секретари ставят на моем столе 8 статей. 8 статей. И эти все 8 статей за неделю. Каждую неделю минимум 4 статей новые обо мне. Так что я важный персон. Герой. Хорошая реклама, бесплатно, за них не надо платить. Это по интернету они качают такие. И объединились. Там есть еще один юкатанский такой, бывший муж нашего пастора. Здесь тот думает, что это я собрал на него жену. И думаю, надо достать Сандея. Стал священником каким-то православным. И такой, они там пишут.
Но, в принципе, вы должны просто знать, что мы идем нормально. Вот сейчас, после первого служения, тоже пришла ко мне сестра и говорят, ее дочка смотрела эту передачу, говорят, мама, куда ты ходишь? Смотри. То есть просто, чтобы когда на вас буду вот так давить, чтобы вы просто знали, что нет, мы в порядке. Это всегда буду вот такие вещи показывать. Вот, допустим, мы сейчас собирали пожертвования сейчас, да, у нас же все открыто. Наши кассеты открыты, любой может подойти и покупать, видео и аудио. И что, вы знаете, что сделали в последнее время? Смотрю, прихожу к себе в офис и вижу газеты. Нет, даже не в офис, прямо здесь на служении. Кто-то раздают метро. И там моя фотография такая. И там написано «Пирамида финансовая». И Сандей большой такой. И вот это наша картина, которая мы планы, как мы хотим построить здание, поставили, но они не объясняют, что это схема здания и так далее. Они говорят, видите фотографию, видите, как построено, видите цифры. Это вот он так гипнотизирует людей. Да. И такое там начали писать. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. И думаю, ну что с ними делать? То есть, вы же живете в обществе. Вы живете среди этих людей. То есть, говорят, что я сейчас соберу эти миллионы и поеду себе в Африку, там построю рай. Слушайте, я заставляю весь мир обращать внимание на Украину. Заставляю весь мир обращаться. Заставляю весь мир покупать билеты сюда ездить. Потому что Бог поставил здесь в Украине. И благодаря нам и нашей церкви экономика Украины растет. Пирамиды, хорошие пирамиды. Я говорю, пускай идут. Вот, говорят, что, куда смотрят наши СБУ, МВД. Я говорю, пускай, я как раз хочу с ними встретиться. Пускай ко мне идут, говорят, какую пирамиду ты строишь. И я им скажу, вот, вы, ребята, делайте хорошее дело, вы должны свое дело делать. Но вот то, кто ни один политик не сделал, ни один вы депутаты или вы, кто еще, вы правоохранительные органы, легко любить страну вот так, общее. Все любят Украину. Слова, когда буквы только, когда, Украина, как загарно, общее. Любить Украину в общем. Все любим. Демагоги говорит. А вот, чтобы изменить жизнь одного украинца, улучшить его жизнь, помочь ему, любить конкретного человека, намного тяжелее. И я скажу им, вот, это то, как раз чем я отличаюсь. Я меняю. Покажите мне, скажу, одного, кого вы изменили жизнь, я вам покажу 100 тысяч, которые жизнь я изменил. А русский здесь играл, еще один славик, русский играл здесь прославление у меня. Поменяли его, что он не может быть, потому что он профессионал, но не слишком высокого уровня. А другие начали приходить, мы же не пришли в церковь завоевать места. Другой, лучше тебя пришли ставить, надо менять, надо идти дальше. Поменяли, его от лидера прославления. Он ушел, пошел по телевизору, начал выступать, что церковь, это не церковь, а это фашистская организация. Человек, который сюда в церковь пришел, босиком пришел в церковь, босиком. Сделал с него человека, теперь выступает. Но слава Богу, у него жена мудрая. Жена продолжает ходить в церковь, говорит, я знал, что мой муж, у него сдвинулся что-то. И жена продолжает ходить в церковь и служить Богу. А тот выступает по телевизору себе и говорит, пастор Сандей какую-то деструктивную секту строит. Человек, который пропадал, деструктивный, мог его спасти, дать ему жизнь, а теперь деструктивный, да? Класс. Вот как люди благодарны. Но почему я это все говорю? Мы
ni должны позволить себе соблазняться из-за таких людей. Всегда будут такие вещи. Слушайте, посмотрите на Иисуса. Сколько у него было учеников? 12. И даже и то из 12 один оказался Иудой. Если у Иисуса один из 12, 1% из 12 оказался негодяем, то у меня хороший процент, тоже неплохой. Если у меня только 2 или 3 или 10 из 20 тысяч, то это неплохой процент. То все нормально. Кто-то скажет, наверное, вы что-то неправильно делаете, что-то. Слушайте, я еще не совершенный, особенно до уровня Иисуса. Но, по крайней мере, Иисус, он был совершенным. Почему у него тоже было так? Потому что натура человеческая, ты не можешь поправить. Но, ничего не поделаешь против натуры человеческой. Да, семья без уродов, да. Но самое главное, чтобы мы были осторожны. Здесь написано в 17 стих. Это Римлянам 16 глава. Умоляю вас, братья, остерегайтесь происходящих разделения и соблазны, вопреки учению, которому вы научились и уклоняетесь от них. Другие тоже самые, они собрались все вместе кушать. Один из них еврей такой, Эдуард Медведев, и другой, как его, Игорь, какой-то там. И они тоже собрались вместе, говорят, что в церкви Sunday прославляет женщин, что женщины это как там мясо, и нельзя их уважать, что женщины должны только пол мыть, и никто, короче, иначе, моя жена должна сидеть, когда я иду в туалет, она должна сидеть передо мной и чистить мой это самое. И говорит, вот на что женщины годятся. Женщины ни на что не годятся. И начали присоединиться и все тоже так делать. То есть вы должны быть осторожны и говорят, мы запрещаем читать Библию. Мы сами напрямую с Богом, не надо Библия. Не надо Иисус. Это я сам напрямую. Я сам еврей. Я сам знаю Бога напрямую. И ладно, что так говорят. Но некоторые люди же идут за такими людьми. Это нонсенс какой-то. Поэтому надо же что-то об этом говорить. Я даже ничего не хотел говорить. Я думал, кто идет, то сам, наверное, уже сам виноват. Но слава Богу, что апостол Тов начал говорить о таких вещах сегодня. Созидатели и разрушители. Я думал, слушай, мне надо продолжить это, чтобы вы просто знали, что, слушай, разные люди бывают. Семья действительно не бывает без уродов. И вы должны служить Богу и не обращать внимания на такие выпады. Это здание все равно построим. Сейчас ко мне пришел один пастор в городе, и один из этих ребят, которые по компьютеру работают, они берут наши кассеты. Помните, когда я говорю, что если вы хотите помочь дать как-то не залог, как бы там, поручительство со церковью, как бы вы имеете квартиру и так далее. И я потом отказался от этого, потому что я не хотел, чтобы люди соблазнялись. И я хотел помочь людям, чтобы вы могли получить деньги. Но кто-то из них вырезал все, как я сказал. Они вырезали это все. И сделают фильм тоже. Крутят по интернету. Sunday собирает квартиры, документы людей, продает квартиры людей, и людей оставляют на улице, делают бомжами. И сколько из вас уже стали бомжи благодаря пастору Sunday? Но я могу показать, насколько бомжи уже стали людьми благодаря пастору Sunday. То есть то, что у них в сердце, они так и мерят все остальных. То есть не поверьте. Даже если кто-то вам скажет, что пастор Sunday меня обманул, даже на копейку, придите ко мне и скажите, Sunday, докажи свою правоту. Если какая-то девушка придет к вам и скажет, что Sunday переспал со мной, приведите ее сюда, пускай скажет. Мне в глаза. Если я готов по телевизору доказать.
Кто сказал, что я кололся или продавал наркотики, пускай выйдет ко мне по телевизору, не то, что в комнате или даже в церкви. По телевизору пускай докажет мне. И пускай, если кто-то скажет, что я деньги от $1 из церкви взял, класс. Пускай выходит, докажет мне по телевизору. Пожалуйста. Добрый день. Можно я добавлю вот ко всему, что пастор говорит? Я из Белоруссии. Ну, вы знаете уже меня. Позвольте мне немножко рассказать вам белорусскую историю, историю белорусской церкви. Вы знаете, что у нас сейчас притесняют церкви. Кто-нибудь слышал про это что-нибудь или нет? Слышали? А вы знаете, как все начиналось у нас? Началось с того, что сначала все было очень здорово, и жили все очень дружно, все было классно. Потом, по чуть-чуть, начали, знаете, кого прижимать? Самые активные церкви. Никогда не трогают тех, которые там где-то в хвосте. И начали давить сначала харизматов. По чуть-чуть, больше. Боже, как обрадовались баптисты. Как обрадовались пятидесятники. Там, наверное, они даже стали танцевать от радости, хлопать в ладоши. Хоть они этого никогда не делают. Но очень скоро дошла очередь и до них. Тогда обрадовались харизматы, что прижали баптистов. Сейчас прижимают всех. Стонут все. Но знаете, что происходит сейчас? Всегда бьют по авангарду. Всегда бьют по первому. И поэтому, знаете, что это даже не удар по посольству Божьему. Это удар по протестантской церкви в Украине. Потому что если вдруг им получится сломить первого, они возьмутся за второго, возьмутся за третьего, возьмутся за четвертого и так далее. Потому что вообще здесь очень сильно такой религиозный дух стоит тоже. Такой дух религии. Не буду говорить какой. Но мы знаем, правильно? И поэтому вот оно просто к этому все идет. Но я со своей стороны, знаете что, я вам так скажу, что куда бы я ни приехал, в какое место вообще, я везде говорю, что я посольство Божье. Вот везде. И ко мне вчера был мужской семинар, и я один из семинаров тоже проводил. Подошел один парень, он из пятидесятнической церкви. И учится здесь в какой-то семинарии пятидесятнической. И он говорит, я хочу, там кому-то сказал, я хочу пойти в церковь, посольство Божье, ходить на служение. Ему сказали, не вздумай, ты что-то, там вообще и грязь ему наговорили. И они ему сказали, но если все-таки ты пойдешь в церковь пастора Сандея, иди только в ветку Сергея Шедловского, в другую не иди. То есть, знаете, к чему я говорю? Что люди еще не привыкли, что я тоже теперь часть посольства Божьего. Я очень много служил там, снаружи. Но знаете что? И они меня потому что меня приглашают. Вы знаете, что даже элита православной церкви, богословы, они слушают мои диски, проповеди, то есть они принимают, все нормально. И поэтому, знаете, что для них даже я авторитет. Даже среди богословов православных, пятидесятников, баптистов, то есть нормально. Но я вам говорю, что со своей стороны, что посольство Божие – это ведущая церковь не только Украины, мира вообще. Я вам точно говорю. И я со своей стороны считаю, что для меня лично вообще великая честь быть просто среди новообращенных в этой церкви, АБЦ закончить, которое я проходил. То есть просто быть здесь, сидеть, вообще все, уже больше ничего. Внизу просто спокойненько посидеть, потом уйти домой, и уже привилегия. Потому что, друзья, рука Божья так сильно здесь. Или знаете что, один пастор меня спросил, я приехал, проводил конференцию в России, и один пастор говорит, слушай, Сергей, говорит, скажи мне, а пастор Сандей на самом деле Бога знает или притворяется? У него правда есть личные отношения с Богом или он притворяется? Пастор спросил одной харизматической церкви, успешной, там его многие знают. И серьезно, вопрос у людей возникает. Так вот, знаете, что если у кого-то вопрос возникает здесь, а почему он у меня спросил? Потому что знают, что, у Сергея точно есть личные отношения с Богом. То есть, как у специалиста в этой сфере, он говорит, слушай, скажи, тебе поверю. Так вот, если кто-то здесь сомневается, то я вам еще говорю, что у пастора Сандея личные отношения с Богом
И именно с тем Богом, с нормальным Богом, библейским Богом точно есть. Я вам 100% говорю. А знаете, откуда я знаю? Ну, угадайте с 3 раз. Да вообще тут нечего делать. Во-первых, дерево познается по плодам. Ну, вообще, у меня таких плодов нет. Поэтому я говорю, что пастор Сандей знает Бога, того Бога, которого я ищу, в 1000 раз больше, чем я вообще. Я младенец перед Ним вообще. Хотя у меня спрашивают, даже он знает Бога или нет. Да это у него надо спрашивать про меня. Я младенец вообще. Никто еще не родился свыше. Вообще еще свыше не родился по сравнению с Ним. Дальше, что я еще знаю. Всякий человек, который сам знает Бога, он за версту видит людей, которые знают Бога. И я поэтому, знаете что, я в духе знаю, я вижу вообще, я когда слушаю, я когда пастора проповеди слушаю, знаете, как я слушаю иногда? Лег, включил плеер, включил наушники и не могу. И вылез с кровати, встал на колени и слушал проповедь, стоя на коленях. Плакал и, стоя на коленях, слушал проповедь. Настолько Бог в словах вообще, настолько Дух Святой в словах. Не мог потому что, может, кто-то по плоти, кто Бога не знает, тот не узнает Его. Но когда ты знаешь, ты даже запах Его узнаешь сдалека вообще. Аромат Божьего присутствия. Поэтому знаете что, друзья? Давайте со своей стороны Павел говорит, я знаю, в кого я уверовал. Давайте, во-первых, мы будем знать, в кого мы уверовали, твердо. И давайте будем верить в людей, которых Бог ставит, чтобы мы шли за Ним. И никогда вообще даже трещинки сомнения, пускай в голове не будет. Сегодня мне жаль, что многие, честно говоря, в Белоруссии, они даже уже сами про себя думают, как про секту. Так много по телевидению, так много по радио, что уже многие смирились, уже боятся даже кому-то свидетельствовать, ведут себя уже как сектанты. Не дай Бог нам принять когда-нибудь хотя бы трещинку сомнения в свою голову. Это только будет начало, а закончится тем, что мы правда поверим в себя, как сектантов. Потому что это даже не удар по ним. Знаете, эти газеты, это цель, это удар по нам. Чтобы мы в себе усомнили. Это удар по мне лично. Чтобы я о себе подумал, как о сектанте. И вот это будет главная победа. Они ерунда. Мы, главное, не должны в этом усомниться. Поэтому гони вообще эту мысль, если только тебе попало. Потому что, эту не аромат, а вонь мы знаем очень хорошо. Были мы там. Аминь. Эта вонь точно бесовская. Вот это мы там уже плавали. Вот там мы уже купались. Поэтому мы знаем, откуда ветер веет. Но давайте, друзья, я прошу прощения, что столько задержал пастор, но давайте воздадим Господу великую славу за пастора и Господу за Господа. Спасибо. Ой, дорогие мои, я сидела, и у меня прямо слезы в глазах. Микрофон, да. Я вам хочу сказать, что нужно просто пожалеть этих людей, которые это пишут. Знаете, наше благовествование закрыто для погибающих. Я вам хочу одну вещь такую сказать. Это тогда, по-моему, 7-й был суд. Когда Сандея пытались судить, обвиняли в всяком взятничестве, машины, то, сё. И все равно мы выиграли этот суд. Церковь прилежно молилась. Мы победили. И, я что хочу сказать. Был такой, все знают, Разумков, да? Сейчас там у президента есть такая команда Разумкова. Очень умный мужчина молодой. Много в нем ушло на тот свет. Много хорошего и для Украины, и для всего. Но он не принял посланника Божьего. Он на этом суде в конце сказал, что пока я жив, говорит, Сандея на Украине не будет. И прошло время, не так уж и много. Он сам себе своими устами подписал приговор. Сандей до сих пор на Украине, а его уже сколько нету. И я просто, понимаете, если Бог прислал, Бог Он и обеспечит. Нам главное, просто не сомневаться. Человек, сомневающийся, подобен морской волне, ветром поднимаемый и раздуваемый. Да не думает такой человек что-нибудь получить от Господа. Я сидела, я даже не знала, дадут мне слово или нет. Я просто рванулась, я просто не могла усидеть на месте. Вы понимаете?
То есть они вырыли себе сами яму, и мы будем все свидетелями, как это все лопнет, как мыльный пузырь. Спасибо, спасибо. Слушайте, что нам делать? Я думаю, даже не стоит ни судиться, ничего. Надо только благословлять. Благословлять надо. И я не хочу, чтобы вы молились, чтобы они умерли. Ни в коем случае. Я не хочу, чтобы вы молились, чтобы Бог судил их. Ни в коем случае. Я не хочу, чтобы вы молились, чтобы им стало плохо. Ни в коем случае. Я хочу, чтобы вы просто благословляли их. Чтобы вы благословляли их, чтобы Бог открывал им глаза. Чтобы Бог спас их. Чтобы Бог дал им разумение и понимание. И чтобы Бог просто спас их. Потому что, вы знаете, когда человек умирает, не только он сам за свой грех отвечает. Кто-то еще страдает. Дети страдают, жены страдают, люди вокруг них. Это уже последний вариант, когда Бог это допускает. Поэтому в основном самое лучшее, надо просто благословлять людей. И поэтому, но самое главное, чего я это говорю, чтобы вы это знали, но что слушать. Ну, видите, здесь каждый раз вы это уже своих знали. Но когда я слушал, что люди перестают ходить в церковь, вообще не верят в Бога из-за таких вещей, что говорят. Но о президенте сколько говорят, о премьере сколько говорят, о известных людей. Это участь известных людей. Это участь людей, которые что-то делают. То есть это норма, когда о нас говорят. Даже Иисус сам это говорил, что чтобы мы радовались. Так что ничего страшного. То есть только не расстраивайте себя, когда вы будете считать. Даже не стоит считать эти статьи и эти программы по телевизору, потому что можно себя самого расстраивать. А некоторые спрашивают, а если я хочу судить, как член церкви, что меня называют, как там называют, адаптом и гипнотизированного и это самое. Я говорю, да, если вы как верующие, как от себя, можно защищать честь и достоинство, то это уже ваше дело. Можно, каждый может что-то делать со своей стороны. Чтобы, но в принципе, Бог лучший судья. Аминь. Но суть в том, чтобы мы знали разницу. Чтобы мы знали разницу. Аминь. То есть эти люди уже, это уже плохо. Эти люди уже сами себе. Когда человек идет против человека, который спас его, который дал ему шанс жизни, который делал ему только добро, это человек уже на себя крест поставил. Это уже все. Только наша молитва может спасти их. Только наша молитва может выручить их. Поэтому я и хочу, чтобы мы молились за таких людей. Окей? А по поводу зданий, даже, еще раз говорю, даже если никто из нас не будет давать копейки на строительство этого здания, все равно построим его. Потому что я уже получил слово от Бога. Это 100%, не переживайте. Все равно, считайте, что здание уже построено. Это 17 миллионов нам надо, американских миллионов, чтобы построить. Считайте, что уже построено, потому что будет. Кто-то мне говорит, пастор, это нереально, потому что вы знаете, что такое 17 миллионов? Слушайте, все, что я сделал до сих пор в этой стране, тоже нереально. Вы сами это знаете. Нереально, что вы сами сидите здесь часами и днями и слушаете это все. Поэтому поверьте Богу и поверьте мне, как пастору. Все будет сделано. Господи, в имя Иисуса, мы запрещаем, Господь, всякие болезни, всякие проблемы, всякие неустройства, всякие обстоятельства, с которыми придется нам всем сталкиваться. Нашим братьям и сестрам, которые поднимают руки сейчас. Я молюсь, Господь, чтобы помазание Духа Святого прикоснулось, Господь, к этим всем людям, чтобы они стали освободителями и источником свободы для всех, за кого они будут молиться. Во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий скажет